Ты точно не пробовал такую селедку под шубой. Она свежая, воздушная и такая вкусная. Главная особенность – это соус. К майонезу добавляем йогурт и, внимание, мандариновый сок. И все тщательно перемешиваем. А еще в самый нижний слой идет айсберг. Да-да, именно он. Дальше все как обычно. Селедка, картошка, морковка, яйца и свекла. Каждый слой я промазываю соусом, через слой перчу и солю. Все, салат готов к употреблению. Есть его можно сразу. Он уже сразу пропитанный и мега вкусный. Попробуй, не пожалеешь. А еще у меня в профиле много классных рецептов. Подписывайся, чтобы не потерять такой полезный контакт.